Смотри, как она плавает. Да, она отличный пловец. Она плавает, как утка в воде. О, у меня идея. Надо сделать дождь. Сделать дождь, но как? Из шланга. Посмотри, Лили, я тоже плаваю, как утка. Уже иду. И я тоже, совсем как рыба в воде. Моя золотая рыбка, может, она поплавает с нами? Твоя рыбка такая славная. Это Марис, он отличный пловец. Берегись, к нам плывет Марис. Плыви, золотая рыбка. Давай, Марис, вылезай к нам. Смотри, какой он быстрый. О! Куда он делся? Кажется, за тобой. Да, вот он. Ой, нет, он уже рядом с тобой, Тро-тро. А теперь? А где-то за тобой. Нет, я не вижу. Он исчез. Как странно. Тро-тро, Лили, пить чай. Пойдем чай пить. А как же море, золотая рыбка? Может, он сидит под уткой? Ха, ты видела? Он еще и летает. Это летучая рыба. Но знаешь что, Тро-тро? В аквариуме ему лучше. Да, это же его домик. Чай. Пойдем чай пить. А как же море, золотая рыбка? Может, он сидит под уткой? Ха, ты видела? Он еще и летает. Это летучая рыба. Но знаешь что, Тро-тро, лучше. Тро, в аквариуме ему... Да, это же его домик. Чай. Пойдем чай пить. А как же... Может, он сидит под уткой? Море, золотая рыбка. Ха, ты видела? Он еще и летает. Но знаешь, что Тро-тро тает? Это летучая рыба лучше. Да, это же его дро. В аквариуме его... Чай. Пойдем чай пить. А как же... Он сидит под уткой. Море, золотая рыбка. Ха, ты видела? Он еще и лет... Может, он... Рыба. Но знаешь, что Тро-тро лучше. Да, это же его дро. В аквариуме его... Чай. Пойдем чай пить. А как же... Море, золотая рыбка. Он сидит под уткой. Ха, ты видела? Он еще и лет... Может, он... Рыба. Но знаешь, что Тро-тро... Лучше. В аквариуме его... Да, это же его... Чай. Пойдем чай. Море, золотая рыбка. Ха! Ты видела? Он еще и лет... Может, он сидит под уткой? Рыба, но знаешь, что Тро-тро лучше? В аквариуме его... Чай пить. А как же... Чай. Пойдем чай.
Может, он сидит под уткой? Тро-тро, но знаешь, что Тро-тро лучше? Тро, в аквариуме его... Чай. Пойдем чай пить. А как же... Он еще и лет... Он сидит под... Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я испекла 5 пирожков. Осталось только их украсить. Смотри, сколько я всего набрала, Лили. О, да. Да чего, будет весело? Здравствуйте, цветочница. Я хочу купить у вас букет цветов. Это будет стоить 1 пирожок. Совсем недорого. Я беру. Спасибо. Показываем. Здравствуйте, пирожница. Ням-ням, какие у вас чудные пирожки. Ой. Ой, извини, Зоя, я не хотел в тебя попасть. Вы что, играете в рынок? А можно нам с вами? Да, но что вы собираетесь продавать? Я придумал, что я буду продавать, я сейчас... А я не знаю, что продавать, может, пирожки? О, нет, что-нибудь другое, пирожница. Подходи, подходи, подходи. Кто хочет играть в интересную игру? Одна игра стоит пирожок или букет цветов. Подходи, подходи. Я хочу играть, сейчас. Вот мой букет цветов. Спасибо, прошу вас. Теперь я, Бубу. Я дам тебе пирожок за игру. Ладно, пожалуйста. Так весело. Я принесу еще пирожков, чтобы заплатить. Я тоже. Я буду платить букетами цветов. Я знаю, что делать. Никуда не уходите. Куда это он? Работа. Я развожу товары. Вам срочная посылка, девочки. Для вас работает служба доставки Тро-Тро. Ура, снег идет. Построю снеговика. Это просто. Нужно все время катить снежок, и он станет большим комом. Голову сделать еще проще. Катим другой снежок. Ну вот и все, снеговик. Ой, ему же нужны глаза. Вот так. А еще рот. И, конечно, нос. Смотрите, какой большой нос. Так удобнее дышать. Настоящий снеговик. Я замерз. Я пошел домой. Ой, ты ведь тоже мерзнешь. Ой, тяжело. Придумал. Сейчас вернусь. Здесь тебе будет тепло.
Ну-ка, подожди, что это за лужа? Он тает. Тро-тро, зачем ты привез снеговика? Он здесь растает, в доме слишком жарко. Там же холодно, папа, я хотела его согреть. Тро-тро, чтобы снеговик не растаял, оставь его за дверью. Постой здесь, у меня для тебя сюрприз. Вот и я. Вот, надень, а то простудишься. Пока, мистер Снеговик. Ему будет тепло спать. О, какой странный камень. Тук-тук-тук. О, черепашка. А? Не убегай, черепашка. Мама, мама, смотри, это черепашка. Ой, спряталась в домик. Но она настоящая, с головой и с ножками. Ух ты, малыш Тро-тро, принеси-ка ей салат с кухни. Мы сейчас покормим ее. Эй, черепашка, выходи! Не бойся, я совсем не страшный. Ха! Здорово! Стой! Ха-ха-ха-ха! Черепашка не очень быстрая. Пойдем! Давай погуляем. Что ты делаешь, Тро-тро? Я гуляю с черепашкой, я ее сам нашел. Она милая, но она не очень быстрая. Это потому, что она носит свой дом. Это же тяжело, я ей помогу. Давай, клади ее сзади, Лили. Моя! Моя черепашка самая быстрая. Ну как, нравится? Так слишком быстро, Тро-тро! Ой, она спряталась в домик. Ау, черепашка. Тук-тук-тук, ты дома? Может, мама знает, что делать? Мама, черепашка спряталась и не вылезает. Может быть, она хочет побыть одна, Тро-тро? Положи ее в травку и поиграй во что-нибудь еще. Шелли, Шелли, ты где? А, вот ты где, Шелли. Моя. Ой, она моя. Утром она сбежала, и я ее искала. Му-му. Спасибо, что нашел мою Шелли, Тро-тро. Черепашка Зои, черепашка Зои, черепашка Зои. Мама, она поцеловала меня за черепашку. Ой, она моя. Ты где, Шелли? Моя. Утром она сбежала, и я ее искала. Мою Шелли, Тро-тро. Черепашка с козой, черепашка, черепашка. Мама, она поцеловала башку Зои. Башку меня за черепашку. Она моя. Ты где, Шелли? Моя. Шелли, Тро-тро. Черепашка Зои, черепашка. Она поцеловала черепашка Зои башку меня за черепашку. Она моя.
карусели, Тро-Тро. Черепашка Зои, черепашка... Она поцеловала. Черепашка Зои. Меня за черепашку. Она моя. Карусели, Тро-Тро. Черепашка Зои, черепашка... Она поцеловала. Черепашка Зои. Меня за черепашку. Она моя. Зои, черепашка, черепашка Зои. Черепашка Зои, меня за черепашку. Она моя. Зои, черепашка. Меня за черепашку. Она моя. Меня за черепашку. Она моя. Я так сладко спал. Доброе утро, ножки. Играть с ногами так весело. Ноги умеют столько всего. Сегодня я все буду делать ногами. Итак, перед вами Тедди. Он акробат. Сейчас он покажет нам номер. Молодец, Тедди. А теперь двойное сальто. Здорово, Тедди. А сможешь сделать тройное сальто? Да! Ай да, Тедди! Класс! Вот и все. Представление Тедди закончено. Ура! Браво! Вы пришли в страну, где все делают ногами. А теперь, Тедди, я нарисую тебя ногами. Вот твой портрет, Тедди. О, надо бы убрать комнату. Что скажешь, Тедди? Поехали. Это интересная книга, но сейчас у меня нет времени. Убираем. Мячик должен лежать в коробке. Ура! С первого раза! У меня ноги чемпионы! Что бы еще сделать ногами? Привет, Тро-Тро! Вот твое молочко. Смотри, мама, сегодня я делаю все ногами. Я буду держать стакан с молоком ногами. Тро-Тро, мне кажется, это очень глупо. Ой. Что я тебе говорила? Ничего, мама, я все уберу. Я даже убрал за собой ногами.
Тро-Тро передает пас Тро-Тро. Он обходит защиту. Какой пас? Ты лучше всех, Тро-Тро. И вот удар, гол. О! Это же птенчик. Какой славный. Где твои мама и папа? Тебе нельзя одному, ты слишком мал. Ты даже не умеешь летать. Ну ладно, возьму тебя домой. Где бы взять кроватку? Не нравится? Может, хочешь пить? Нет, дело не в этом. О, знаю, ты хочешь есть. Смотри, у меня есть мороженое. Это тебе на сладкое. Клубничный, мой любимый. На, это тебе. Не любишь мороженое? Поищу еще что-нибудь. Может, ты хочешь сыра? Тебе не угодишь. Сейчас посмотрю еще. Если это не будешь, я просто не знаю. Что это, Тро-Тро? Откуда взялся птенчик? Ну, он сидел один под яблоней. Вот я и принес его в дом. Птенчику нужны мама и папа. Они могли улететь за едой. Что же мне делать, мама? Отнесем его назад в гнездо. Смотри, мама, вон его гнездо. Но где же мама с папой? Посади малыша в гнездо и узнаешь, Тро-Тро. Смотри, Тро-Тро, вот они. О, он любит червяков. Видишь, Тро-Тро, мама с папой знают, что он ест. Они его не бросили. Я так рад, что птенчик снова с мамой и папой. Тро-Тро. Смотри, Тро-Тро, вот они. О, он любит червяков. Видишь, Тро-Тро, мама с папой знают, что он ест. Они его не бросили. Так рад, что птенчик... Я... Папой. Птенчик снова с мамой и папой. Тро-Тро. Смотри, Тро-Тро, вот они. Вы знают, что он ест. Так рад, что птенчик... Я... Папой. Птенчик снова с мамой и папой. Они его не бросили. Тро-Тро. Смотри, Тро-Тро, вот они, Тро-Тро, мама с папой. Вы знают, что он ест. Так рад, что птенчик... Я папой. Птенчик снова с мамой и папой. Они его не бросили. Тро-Тро. Смотри, Тро-Тро. Мама с папой и Тро-Тро. Вот они. Вы знают, что он ест. Так рад, что птенчик... Я... Птенчик снова с мамой и папой. Папой.
Они его не бросили. Тро-тро. Смотри, Тро-тро. Вот они, Тро-тро. Мама с папой. Вы знают, что он ест? Так рад, что птенчик... Я... Так снова с мамой и папой. Тро-тро. Смотри, Тро-тро. Вот они, Тро-тро. Мама с папой. Вы знают, что он ест? Так рад, что птенчик... Я так снова с мамой и папой.